Emocjonalny intelekt. Este wy хотите быть актуальным лидером в 21 веке, нужно разобраться с эмоциональным интеллектом. Надо быть лидером, который развит эмоционально, у которого эмоциональный интеллект хороший. Вы знаете, что такое интеллект, да? Это IQ, это насколько человек умный. А когда речь идет об эмоциональном интеллекте, речь идет о том, насколько человек умный в плане уравновешивания. Как мы говорим, уравновешенности, да? Вот. Мы очень часто по-русски так и говорим. Человек уравновешен или не уравновешен. Вот. В плане уравновешенности, насколько человек уравновешен, адекватен, это то, что мы называем эмоциональный интеллект. Что-то опять тепло сегодня или жарко. Может быть, я так тепло одет. Так что, какое это отношение имеет эмоциональный интеллект и лидерство? Мы живем сейчас в 21 веке, когда это очень сильно пригодится. Потому что очень много информации сейчас в этом мире, очень много давления, очень много быстрых информаций, потока информации, быстрые решения надо принимать. И быстрые, очень много, слишком много давления на людей, особенно эмоционально. И не случайно многие люди покончивают самоубийство. Я не знаю, вы слышали, даже пастора покончивают самоубийство. Служители совершают самоубийство. Может быть, это не так много здесь у нас пока, но на Западе, в Америке, очень часто мы стали слышать таких новостей, что... Статистика, пастор, по Украине... Микрофон там не будет слышно. Статистика на Украине, вот после 2014 года, каждый год по 20 тысяч людей с душевными расстройствами. И это увеличивается и увеличивается. 20 тысяч. А где Галя есть? Сколько ты мне сказала? В год? Ну, если 2 миллиона, тогда Украина вся уже. Может, 20 тысяч. Может, ты не так считала? Может быть, в мире, но 2 миллиона для Украины это очень много. Очень много, да. А пару лет вся Украина уже будет там. Скорее всего, 20 тысяч в год в психушку попадают, а в мире, наверное, 2 миллиона. В мире, наверное, больше. И вот сейчас, недавно, месяц назад, в Калифорнии покончил с собой молодой, 30, по-моему, 33, или сколько ему, пастор, который мега-церкви, очень большой шум был. За этот год, наверное, 3 или 4 таких, которые, то есть случаи, когда пастора поканчивают самоубийством. И это из-за того, что то, что мы называем эмоциональный интеллект. Вот, допустим, мы говорили вчера с вами о том, что люди не ходят людям в церковь или не ходят. И эмоциональный интеллект в лидерстве – это умение справиться с этим. Потому что кто-то не ходит в церковь, и лидер начинает раздражаться. Вы, наверное, замечаете иногда это. Лидер просто как будто, он не по себе. Видишь, что ты не приходил в церковь сегодня, что-то ты пропустил, обида. А это значит, что у этого лидера низкий эмоциональный интеллект. Ой-ой-ой, да? Значит, низкий эмоциональный интеллект. Когда лидер через эмоции не может совладать собой. Допустим, ты дал задание твоим людям, а они подвели тебя. А это сейчас будет.
iti начинай реагировать эмоционально или выходишь на сцену и начинаешь проповедовать об этом. Это речь, о чем речь идет? О низком эмоциональном интеллекте. Или кто-то взял и развернулся и ушел из церкви. И ты вообще все, этот ушел из церкви, а ты наезжаешь на те, которые остались. И о чем речь идет? О низком эмоциональном интеллекте. Или, допустим, вы видите пастора, которые выходят на сцену, и потому что что-то случилось, и они обидны. Не общайтесь с этим человеком, или не разговаривайте с ними. Это о чем речь? О низком эмоциональном интеллекте. Он же ушел. Как это ты еще с ним общаешься? Как это ты еще дружишь? Все, мой враг, твой враг. Низкий эмоциональный интеллект. Или, все враги все вокруг. Низкий эмоциональный интеллект. Вы, наверное, начинаете понимать, о чем я говорю сейчас. Что? Сами проходили это. И, к сожалению, я должен констатировать тот факт, что у нас в Украине здесь страна очень подвержена, народ очень подвержен вот именно эмоциональной нестабильности. И я могу это доказать. И вы помните, когда я не помню какую тему, как мы назвали эту тему, когда на пост, то ли по истине, то ли любовь к истине, то ли какой-то другой, где я говорю о том, что красивое наружие, пусто внутри, или как там было бы. Красивое наружие, пустая внутри. Это вот, помните, была такая, вот именно тогда я говорил о том, что у нашего народа, и это вина коммунизма. Я тогда возложил эту вину на коммунистов, но теперь я стал общаться с людьми из других стран, и я вижу, что в основном это просто свойство биомассы. Но у нас, конечно, это вопиюще, потому что мы росли в стране, где стержня не было. Люди не понимали, что такое стержень. Ну, представьте себе, есть у нас такая девушка, которая помогает мне тоже, Олена Стефановна, или Степановна. Она делает такие лекции, научные конференции. И она меня пригласила неделю назад или 2 недели назад. 2, да? Вот, пригласила на какую-то лекцию там. И я там был и читал об истине, или о ценности. Я читал о ценности. И там профессора сидят. И один из профессоров, после того, как я ушел, подошла к ней, как организатор, и говорит, что спасибо, что вы пригласили этого человека. Как он говорит, я такого никогда не слышала, да? Но слово, не только она, почти ползала, почти, может 80% людей, которые в зале, никогда не понимали, что такое ценность. Ценность для них это золото, серебро, да. Когда я об этом читал там, это профессора, преподаватели и деятели искусств, культуры, деятели культуры. О чем речь? Люди, даже такие специалисты, кадры, которые занимаются этим, им не знакомо понятие ценности, истины, стержня. А что такое эмоциональная стабильность и эмоциональный интеллект? Это когда, можно? Это когда здесь замок делаете. Это как, вот так делаете, вот так. Это как якорь. Вот это замок, это якорь, да? А я, что я? Корабль. И шторм уже идет, мы все так. Вот этот мир, который мы находимся с вами, это как море. Мы на море. А мы с вами как корабль на море. Да? Или на воде.
и штормит нас постоянно. Даже если не штормит, море же постоянно двигается. Не может, чтобы море вообще ровно было, стояло. И даже если не штормит, корабль без причал, да? Или причал мы называем, да? Без якоря. Без якоря, даже если шторма не будет, все равно унесет. Вот, это так же в жизни. Потому что жизнь так построена, что это как вода. И что-то постоянно будет с тобой случиться, что-то постоянно случается. Но люди, у кого есть якорь, они, да, им двигают тоже, но есть якорь. Есть якорь. Есть якорь. Но что такое якорь? Это называется, как я его назвал, стержень. Стержень. А от чего идет стержень? От истины и от ценности. А это как раз то, что нам не говорили. Не о истинах не учили, не о ценности не учили, и стержень нету. А стержень это что? Якорь. А если этого якоря нету, получается, что вы сами по себе, и все давления жизненные, которые идут, вы на эмоции, на себе берете. То есть люди, которые у нас в стране, поэтому очень эмоциональные, и очень на себе берут это все, эмоционально на себе. Поэтому из ничего делают кризис, из ничего делают трагедии. Ну, допустим, посмотрите на пастора Боссе. Вот это пример человека стержнем и стабильности, и якорем. Она очень эмоциональная, она очень эмоционально уравновешенная и очень эмоционально стабильная. Это у нее, вот она может преподавать, она может учить на тему эмоциональный интеллект. Вот это все называется эмоциональный интеллект. И у нас страна это катастрофа в этом плане. И особенно девушки. Но эти девушки по-нашему, которые здесь живут, они об этом не знают. Пока, но девушки, которые об этом начинают для себя это объяснять, выяснять, это те, которые... Это те девушки, которые выходят замуж за границу. Вот когда туда попадают, тогда, как мы говорим, эффект, глаза открываются, то есть, да, пелена уходит, глаза, потому что кризис. Вот, допустим, у меня есть один недавно, мой ученик, который хотел жениться на русской девушке с России. И после того, как он с ней встречался, полгода, он к психологу пошел. Он к психиатру пошел. Встретился с реальностью. Потому что он все наши девушек оценивают по одежке, или как это, по обложке. По внешности. А за Надеждой никто не знает, что там внутри. И он постоянно попадал вот так. И этот, он говорит, он мне даже подходил ко мне и говорит: пастор, на этот раз я нашел. А до того у него уже было где-то 10 или 15 девушек с Украины, или разные, которые он просто думал, что что-то не выходило. Но на этот раз все. Он говорит, если после этого я к вам приду и скажу, что не так, значит все, выгоните меня, или я уже не женюсь. Что это точно. Я говорю, откуда? Он говорит, из России. Я говорю, не зарекайся. Я говорю, не зарекайся. Он говорит, нет, получится. Поэтому он работал больше, чем как, потому что он уже дал слово, зарекался. Поэтому он пытался, трудился. То есть, допустим, для западного человека
он не понимает, как все было хорошо с утра. И, допустим, девушка, ну, или он пришел, а она поменяла прическу, а он не заметил, допустим, и она уже задутая внутри, ничего. Я говорю, что там? Чем я ее обидел там? Все хорошо? То есть, чем я что не так? Или ну, то есть все уже плохо. То есть, ну, скажи мне, в чем проблема. Но он переживал эти все вещи, он не понимает. Потом у нее есть ребенок, который он очень любил. А он не может понять, как это мы, допустим, с ней общаемся в комнате. Ребенок что-то делает, и она уже другая. Но ты дура, это самое, что ты это самое. Это она моя невеста. Он не понимает, это моя невеста там уже. С ребенком. Здесь милая. А с ребенком это уже какой-то дьявольщина там появилась. То есть он не понимает, как человек со мной только что сейчас улыбается красиво, и тут уже... Но она говорит по-русски все это, чтобы он не слышал. Но все это... Но он же слышит эмоции и так далее. То есть, ну, он не понимает. Или, допустим, все хорошо, что-то не так. Я, допустим, она не позвонила. Что-то ты не позвонил. Ты меня не любишь. Как это я тебя не люблю, потому что я не позвонил? Ну, связь, давай объясни мне. Короче, но она же привыкла, что если это у нас в Украине, это ты просто хочешь внимания. И мужчина не будет тебя гладить, говорит, ну ничего, все хорошо, не побежать. А там у него помешательство идет. То есть, короче, с утра все хорошо, или днем, ну, когда мы что-то делаем, мы пошли в ресторан, все хорошо и так далее. Утром встал, ну, я что-то это сделал, не так, что-то делал, уже все, обида. То есть, постоянно что-то выводит из равновесия, постоянно что-то обижает, постоянно что-то не устраивает, постоянно, ну, какой-то качели постоянно, вот такой. И он уже, то есть, не поймет это. Он говорит, я рос, я, видел, никогда подобного не видел. И когда родственники ему уже начали говорить, что запиши, ты же уже все, ты же уже больной. И когда он уже записался в психолога, говорит, что с тобой, у меня невеста. И говорит, все. Если ты не убежишь сейчас, вы закончите это самое. Короче, это не единственный случай, это много постоянно у меня такие случаи, постоянно. И о чем речь? Потому что девушки не потому, что они плохие, а нету стержня. А если нету стержня, нету, вот это якоря. А если якоря нету, ты, не за что держаться. Только если, конечно, человек уже в Боге, или человек уже работает над собой, человек уже, это другое дело. Но когда ты берешь просто так из народа, это кризис на кризис. То есть, и вся жизнь тоже такая у людей, потому что нету якоря, нету стержня, не учили нас, что такое стержень, как держать, как... Поэтому я и написал эту книгу, как формировать стержень ребенка. А для взрослых я же много писал на этот счет. Может быть, кто-то помнит, кто-то не помнит, но как жить так, чтобы не сойти с ума. Помните, есть такая книга, как жить так, чтобы... Вот это о ценности. Чтобы ты мог цепляться за что-то, чтобы вы работали в себе, чтобы не с ума не сойти. Вы знаете, когда это 2014 года, вы знаете, все были в колокола, что в Украине кризис. Почти каждые несколько минут вызывали людей.
Вот, допустим, что это мы пьем? Ванадол или что это? Валерьянка. Нет, Валерьянка, валидол. ванадол, валерьянка. Вы знаете, я никогда не... Вот я, откуда я, и даже на Западе, вы знаете, я не знаю никого, кто это пьет. Только здесь у нас люди пьют. Только спортсмены, которые боксеры, которые, им надо что-то, там, вот они. Вот, а кто пьет ванадол и так далее, это только у нас. У них тоже своя проблема, депрессия. А из-за депрессии они пьют антидепрессанты. Но ванадол, валерьянка, это по нашей теме. Украина, Россия и так далее. Вот. Из-за того, что надо успокоить постоянно. Потому что мы все берем на эмоции. Мы все берем на... У них, вот, нас надо у эмоций успокоить, а их надо оживить. Им депрессия, чтобы оживить, а у нас, чтобы наоборот успокоить. Это вот такая разные тенденции там есть. Вот, короче, если вы пренебрегли эту книгу до того, то я вам скажу, эта книга ваш друг. Как жить, чтобы не сойти с ума. Даже если не для себя, а тебя, чтобы других учить. Это первое. Потом есть другая. Я и моя эмоция. Вот у меня есть дома у себя помощники, которые со мной работают, девушка. Они постоянно с этим ходят. Как Библии. Не с Библией ходят, а вот этой книжкой ходят. Потому что, чтобы не с ума, чтобы не сойти с ума тоже. Вот я и моя эмоция так называется. Еще, что вам поможет в этом плане. Реакция. Правильная и неправильная реакция. Наверное, кто-то даже и не помнит, что есть такая книга. Правильная и неправильная реакция. Вот это все об этом. Как так, чтобы... Потому что я так понимаю, что вы сами, наверное, иногда даже расстраиваетесь, что не так реагирую, а потом расстраиваюсь. Как это я так? Вот. И вот почему надо вот эту книгу. Реакция. Вот. И это тоже еще одна. Как управлять своими мыслями, разумом и внутренним миром. Как управлять своими мыслями, разумом и внутренним миром. Вот. Это важно, чтобы можно... Но я тебе говорю, что на Западе наоборот у них наоборот слишком много спокойствия. Слишком спокойно, им надо антидепрессанты пить. А тут нам валерьянку и ванидол, валерьянку и так далее, надо пить, чтобы успокоиться. Спасибо. Короче, что такое эмоциональный интеллект? Это когда человек может контролировать свои эмоции, свои обиды, свои реакции, свои нервы, что бы ни происходило вокруг. Когда человек господин над самим собой, когда человек управляет и правит над эмоциями своими. А если это лидер, это человек, который не только может управлять своими эмоциями, но также эмоциями и вообще ситуации и обстоятельства вокруг. Особенно, что касается работников, коллег. Человек, который может выслушать. Потому что у кого нет эмоциональный интеллект, он тебя не может выслушать. Да, сейчас. Он тебя не слышит никогда. Бежит постоянно. Ты хочешь, чтобы он сидел спокойно и послушал. Сейчас. Да. У него нет мира, нет гармонии. Самим собой внутренней гармонии нет. Нет баланса этого. С ним не тяжело говорить, нелегко. Или ты только открой рот, чтобы сказать, ты еле-еле два фразы произнес, а он уже тебе третий говорит.
Потому что нету, ну, интеллекта эмоционального. И такие люди, они принимают решения, ну, на ходу и поспешно. Не продумывают информацию. Это же наши люди, ну, такие, это на эмоциях информация. А как матери бьют своих детей, как они наказывают? Когда обидно им, когда им тяжело, когда им больно, они сразу, а это наоборот. У кого есть эмоциональный интеллект, никогда не бьет, пока тебе больно. И никогда не говорит, пока ему больно. Никогда не отвечает, пока больно. Ты должен подождать, пока боль пройдет. И когда эта боль проходит, тогда ты можешь говорить на эту тему. Если 2 дня, значит 2 дня ждешь. А у нас же кастрюли летят в это время. Если не кастрюли, то полив слов, или как это называется? Да, я хотел другое слово, более жесткое. Порыв, да, полив. Понос, да. Понос слов, да. Понос слов. Если вы сейчас начнете обращать внимание вокруг, у себя в семье, с родителями, вы поймете, о чем я говорю. Это же катастрофа целая. Ну, у нас, ну, допустим, мы с пастором Босе живем, да? Дети наши, можно брать у них интервью. Сколько раз они слышали мой голос или пастор Босе голос? Какие бы кризисы, а мы проходили немало кризисов. Вы не услышите, чтобы мы кричали на друг друга, так вот, разбор какой-то. А некоторые семьи, это норма. Ну, одна говорит, он говорит, ну, споря между собой, вот так, как поле битвы. Это о чем речь идет? Отсутствие эмоционального интеллекта. А дети же растут в этой атмосфере, в этой ситуации. Когда муж и жена говорят друг другу вот так, а он растет так. Он подумает, что это так должна быть жизнь. Вот почему порой, хотя Бог против развода, но порой ради детей лучше развестись и отдельно жить, чтобы дети такие не видели, сохранить дитё, сохранить ребенка, развестись, чтобы при ребенке все это. Потому что вы губите будущее и жизнь этого ребенка. Пастор, можно немножко статистики? Да, пожалуйста. То, о чем говорили. По статистике в Украине насчитывается 1,2 миллиона человек, то есть более 3% населения, страдающих психическими расстройствами. И почти 2 миллиона ежегодно становятся пациентами психиатрических больниц. Причем это статистика, которая входит, те люди, которые обращаются. Пастор Руслан, 2 миллиона все-таки. Да? Почти 2 миллиона ежегодно становятся пациентами психиатрических больниц. Это имеется в виду каждый год. Хорошо, что входит в эмоциональный... Все, тема у нас нашлась. Вот в Африке тоже я слышал, что есть такие лидеры, психопаты, ну, вообще-то, психопаты. Вы знаете,
Ну, есть такой Ти.Би. Джошуа. Вы слышали, да? Ти.Би. Джошуа. Ну, я даже не могу сказать, я в шоке. Человек может, ну, если ты его, вы мой помощник, да, микрофон не такой, все, после служения, он такой святой нас, проповедник, святой на сцене. Ну, между прочим, не такой, не он такой один. Я слышал, что в Киеве тоже такой есть. Потом матами говорят, и, ну, что это такое? Когда пастор, мат, прямо тебе говорит на лидерской, на работе, в офисе, ну, то есть эмоция, он не может, а он пастор. Это потому что вот человек больной, нету стержня. Вот Ти.Би. Джошуа, допустим, он может вызвать тебя в офис, и тебя, ну, снять, ну, ремни, и бьет секретарши, помощников, вот так. И они еще говорят, извините, ну, вот это до такой степени неуравновешенности. Вы понимаете, что я говорю? То есть это, ну, даже, что только не творят, это страшно. Я сейчас вам расскажу такую историю, вы, наверное, думаете, только в Африке такое. Ти.Би. Джошуа, это я даже брал интервью. Кто посмотрит на моем канале на английском, вы видите, я брал интервью у его ученицы. Однажды ученица, это, что-то, ну, обиделась, да? Раздел ее перед всеми лидерами, на лидерском таким, одежду, ты должна снять до голи. А потом говорит администратору другой девушке, принеси перец. Ну, чили, или как называется? Чили, вот такой острый перец. И сунь ей туда, в влагалище. И она умирала просто там. Вот это пастор. И некоторые с Украины едут к этому Ти.Би. Джошуа в Африку. Ну, за помазание, вот такое помазание. Мунтян к нему ездил. И принял, да. Это, ну, это, я даже не понимаю, как это сказать. Это садизм, да, я согласен, это садизм. Но это, короче, я не знаю. А другой там в Африке пастор, другой пастор, бишоп, это такой, ну, епископ, крупный такой. Он считается самый богатый пастор в мире. Оедепо его зовут. Он вышли на молитву, допустим, да? Буду выгнать, они же постоянно выгнал бесов. Буду выгнать бесов. И одна девушка вышла из проставления или что. И он говорит, какой бес у тебя? А тот говорит, у меня нету бесов. Он говорит, как это ты вышла сюда, у тебя нету бесов? Как дал ей? Это 50 тысяч человек в зале. Ну, то есть это настолько привыкли к этому, да? Что даже 50 тысяч человек, телевидение, все. Как дал, как любил ее там. Вот я могу вам показать. Он говорит, я тебя спрашиваю, ты еще говоришь, что у тебя нету. Короче. Что я говорю, то есть проблема эмоциональной нестабильности. А? Это насилие, да. Люди, ну, то есть нету эмоционального, это проблема эмоционального интеллекта. Допустим, у меня даже здесь в Киеве, да, один из пасторей, который ушел, ну, наш пастор, один из наших пасторей, я не знаю, назвать его или не назвать, но ушел, короче, один из моих бывших учеников, который, он, ну, это мы постоянно терпели, это, не я терпел, я-то не знал, женатый, 3 детей или сколько там у них. И, ну, просто разбирал. Люди обижаются, и что он делает? Берет стакан, вот такой стакан, жена вот так. И, но не на нее бросает, а возле нее, ну, вокруг, ну, наверное, отель на нее, но на стену, ну, давай, девушка, сюда иди. Да. И он обижает, что ты со мной споришь? Что ты со мной споришь? Вот так. То есть, что это? Это проблема. Это проблема. Что, ну, то есть, да.
Ну, я не могу понять. Или, допустим, берет телевизор, жена, дети дома. Жена что-то говорит, берет это самое, телевизор и разбивает. Как это понять? И ты пастор. Даже не надо быть пастором. Просто любой человек, ну, то есть я не понимаю, что это... Но это проблема. Потому что не хватает у него стержня. Не хватает у людей... А кто-то бьет жен таким образом. Есть детей, которые бьют жен таким образом. Кто-то еще, ну, вот, то эмоции. Люди не могут совладать с эмоциями. И об этом я и говорю, что это называется эмоциональный интеллект. Им тяжело, и они вот так начинают. Поэтому вот эти книги, не знаю, нам надо, наверное, особенно сейчас, нам надо просто заставлять всех читать просто. Вот эти все книги. Как жить, чтобы не сойти с ума. Их не было, да? Я и моя эмоция. Правильная и неправильная реакция. Как управлять мыслями. Еще есть, я человек, личность ли я. Насколько я человек. Вот очень важно, чтобы мы начали поднимать эти темы. Если мы лидеры особенно, мы должны начинать поднимать эти лидеры. Давайте я вам покажу и расскажу несколько признаков эмоционального интеллекта. Это первое, то, что я сейчас скажу, очень распространенное. Если вы видите человека, который не замешает окружение. Ну, понимаете, о чем я говорю? Он не замешает свое окружение. Допустим, я часто, вот, Галя, послушай, часто у меня телевидение идет дома, да? Запись. И женщины же, каблуки или что-нибудь. Каблуки, да? Каблуки. Все же тишина. Это же студио. И ка. Да. И что это такое? Он не замешает. Он думает, что все нормально. Я же иду. То, что я иду. И я же иду в праздник. Главное, что я иду. А что, какие последствия вокруг? Что творится следом, шлейфом за мной, что я иду. Шлейфом, что идет за мной. Не плевать, мне все равно. Я же иду. Главное, я бы пошел, что я сделал. Я же вам не перешел дорогу. Я же до вас наступил. Но это же человек не сознательный. Он говорит, я же не сознательный. Или как говорят. Я же не специально. Я же не специально. Я же не специально. Вот так часто люди говорят. Но это форма эмоционального интеллекта. А он действительно не специально. Действительно не специально. Но он просто не слышит. Что пока я иду, мои каблуки производят, мешают другим. Он не слышит. Или, допустим, я сидел вчера, ну, его нету сегодня. Вы видели, африканца со мной, да, сидел, был вчера. Вот мы сидели с ним, я же беру людей ко мне в машине, и он сидит возле меня. И когда мы сидим нормально, я сижу, вот давайте сюда. Это я буду играть его. А вы сидите. И пока мы сидим, обратите внимание на мои руки и ноги. Он тебя живет и все, думает свое. И я у него так убрал. Или ногу просто. Но вы его, я ему шесть его, ну, он все, сидим, место есть, да? Но вроде бы, я так сидим. И себе, а потом, оживляется, ой. Ну, то есть он не заметит, а потом он сам, даже без меня, я уже вот так, я ничего не говорю, он говорит, ой, когда он уже заметит, он, ой.
Он... Ой. Но он говорит, ой. Он приходит к себе и... Я не знаю, у вас никогда, ни у кого не бывает, бывает, да? Метро, no, метро это другое, он спит, no. Суд человек не спит. Ну, то есть суд, о чем я хочу говорить, неспособность осознать одновременно делать свое дело и одновременно держать в курс дела, ну, то, что происходит вокруг. Это отсутствие эмоционального интеллекта. Допустим, я вам другое расскажу. Я не скажу имя на этот раз, потому это у меня были такие студенты, у меня дома служили африканские. И ну, мы работаем в большом зале в ВИПе, они идут в туалет. Там, где туалет, ну, дверь одна только, и все. Нормальные люди идут в туалет, и мы даже не заметили, что они туда зашли и вышли. А эти девушки пошли в туалет и... Я говорю, это что, мальчик какой-то туда? Девушки. Воду прямо. Вы знаете, какую воду? Мы все сидим здесь, они даже не... Ну, короче. Я вам такой грубые, явные ошибки, но чтобы дошло точно, чтобы вы запомнили точно, о чем я говорю. То есть, ну, я сижу и думаю, ну, девушки же. Ну, шум, ну, не просто шум какой-то, дверь закрыл, а 2 секунды или 30, ну, 20 секунд или 10 секунд, может быть. Пока течет это дело, мы сообщаемся. Мы коллегиально страдаем. Пока я уже отдаю, мне уже достало это дело. Все же молчат. Ну, а вы знаете, в нашей культуре, если не скажешь, то вдруг на тебя обидятся. Так год продолжалось это дело. И я думал, они же даже еще и живут не одни комнаты. Я думал, что же тогда творится? И никто никогда не говорил им такой. Вот это правильное слово. Когда человек, ну, живет своей жизнью, но не фиксирует окружающих. Ну, он делает свое, но он не... Все остальное выключено. Но даже мужчины не должны так идти в туалет. Тем более девушки. Ну, это же... И зачем, короче, я не знаю. Мне уже пришлось на себя такой крест брать, короче. Это мой крест, сказать всем правду. И мне уже пришлось сказать, что, девушки, вы еще не слышите? От себя слышите. То есть awareness of your surroundings. То есть надо осознавать, как это сказать? Осознанность окружающей среды. Или как это, какой по-русски, как это сказать? А? Ощущать? Осознание. Это называется на английском self-awareness. Self-awareness. То есть ты в курсе, ты осознание не только себя, а ну, ты живешь и держишь в контроле. Допустим, я вам расскажу. Мы собираемся здесь, ну, допустим, мы работаем, и звонит, берет телефон, и сюда заходит. Алло? Или даже вообще не шевелится. Если ты здесь говоришь алло, как мы не услышим? Выйди туда. Или давне, который хорошо тут зашел туда. А в основном, которые просто берут телефон. Привет! Алло? Он даже не замечает, что вы все там есть. Ну, вы не замечаете такие, бывает или нет? Вот это называется
эмоционального интеллекта нет. Ну, вроде бы, в чем я виноват? Мне же звонили, в чем проблема? Не я же не знал, что позвонят в это время. Это же не моя вина, не я же виноват. Мне звонили, я поднял трубку. В чем моя вина? Но твоя вина в том, что ты дура, ну ты, это самое. Надо было бы тебе понять, что люди еще есть. Или, допустим, у нас в Африке, с африканцами бывают такие. Вот, я, допустим, звоню, ну, или кто-то мне звонит с Африки, или я ему звоню, и мы общаемся, мы говорим, и он мне говорит, слушай, моя жена здесь, ты можешь с ним поговорить? Мы не договорились с тобой так. Или моя дочка, мой родственник здесь, ты будешь с ним говорить? Я говорю, ты спросил меня, не, он даже не говорит, ты будешь с ним говорить, не так делать. Да, поговори. Не, он говорит, no, Маша, вот здесь, пастор Сандей, говорит, иди, поговори. Я человек, вообще, ты нарушаешь мое право на, ну, да. То есть, я с тобой разговариваю. А если не хочу вообще, я не в состоянии говорить с Машей сейчас. Я вообще не хочу ни с кем говорить, я с тобой говорю и все. Ты спроси, ты можешь сейчас поговорить с моей женой или нет? Нет, я в следующий раз. Нет, я спешу. А тебе плевать, то, что я спешу, то, что я следующий, то, что я не в состоянии, то, что... Не, уже позвала Маша, а я уже все, никуда мне не деться. Уже дали телефон Маше. Наверное, в Киеве меньше такого, в Украине. Есть люди, да? Все, кто-то говорит полно. Ну, здесь в Украине обычно у меня спрашивают, что пастор, вы можете поговорить? А там Маша, пастор Сандей на телефоне. Я же не звонил Маше на проводе. То есть люди не осознают, ну, не только граница это в этом случае, а вообще не осознают то, что они делают. Не дают оценку, как мои действия влияют на окружающие среды. Как мои действия влияют на окружающие среды. Вот это эмоциональный интеллект. Нет внутренней цензуры, правильно? Внутренняя культура и цензуры, и сенсора. Я и все. Потому что нет интеллекта этого. Сейчас много такого метро. Кто-то там сидит в метро и плевать на то, что происходит вокруг. Эмоциональный интеллект. Или, допустим, люди проходят, он даже не заметит, что он тебе ударил плечом. Эмоциональный интеллект. Или наступил на тебе, он даже не пошел дальше. Он извините, скажет, он даже не заметит, что он на тебя наступил. Пошел с себе и все. Это эмоция. Да. Это эмоциональный интеллект. Эмоциональный интеллект. Отсутствие эмоционального интеллекта. Следующее. Что входит в эмоциональный интеллект? Если вы хотите быть лидером, эффективным лидером, это все надо замешать. Не только в себе, но и в других. Есть еще такой, второй, похожий на то, что я рассказал, это называется саморегулятор. Self-regulation. Саморегулятор, самоуправление, когда вы владеете собой в общении с другими людьми. Действия, поступка. Допустим, если я сказал, это пастор, да, секретарь не позвонил, кому я сказал звони, ну ладно, и дать ей пощечины,
Что это такое? Нету саморегулирования, саморегулятор. Самообладание, Но это во всем, допустим, саморегулятор, регуляция, это особенно в общении и отношения с обществом, с другими людьми. То же самое похоже на то, что мы говорили, самоосознание, саморегуляция. Потом, следующее, что сюда входит, я просто хочу, чтобы дать вам всем говорить, возможно сказать, поэтому я быстренько назову их 5. Следующее, что сюда входит, это мотивация, самомотивация. Да. У людей, которые эмоциональный интеллект не хватает, очень страдают от мотивации, потому что все на них влияет. И у них теряется мотивация. То, если их вдохновляют, то мотивация есть. Не вдохновляют, мотивация уходит. То есть они постоянно от кого-то зависят, от чего-то зависят. А человек, у кого есть интеллект эмоциональный, он управляет его мотивацией. Он господин над своей мотивацией. А люди, у кого этого нету, они живут за счет чьей-то мотивации. И если нету, у них не будет мотивации. Чтобы работать, надо, чтобы кто-то их помотивировал. Чтобы стать, надо, чтобы кто-то это, то есть у них нету само. Это как дети. Дети не пойдут в школу, не станут пойти в школу, потому что они спят. Нету само мотивации, что сегодня понедельник, надо стать. Он спит, пока мама не разбудит. Но для детей можно понять, потому что это дети. И мы тоже, когда мы пошли в школу, в институт, слава Богу за будильник, да? Но от тебя есть мотивация в том, что чтобы включить от тебя это будильник. Следующее, что сюда входит, самомотивация. В эмоциональный интеллект, это сострадание или отсутствие сострадания. То есть люди, которые не способны сопережить то, что у другого человека чувствует. Допустим, кто-то другой плачет, что его папа умер или мама умер, а ты в это время мороженое предлагаешь, или смеешься, или шутку разводишь. То есть у человека, который нет эмоционального интеллекта, он не понимает, что сейчас надо сострадать. Сейчас не время смеяться, а время плакать. Это то, что Библия говорит, плачьте с плачущим, и радуйтесь с радующимся. А вот человек, у кого нет эмоционального интеллекта, ему поровну, он живет параллельно. Он делает то, что ему надо делать, и все. Следующее, что входит в эмоциональный интеллект. Вы знаете, есть многие люди, которые не умеют себя вести. Допустим, мы сейчас говорим, мы общаемся здесь, да? У человека, у кого низкий эмоциональный интеллект, у него есть что сказать, но он не поднимет руку. Потому что боится, смущается, что скажут, как подумают. Это говорит, он не развил в себе социально. Это называется social skills. Или, как это сказать, social skills. Социальные навыки, да. Общественные навыки. То есть он не знает, как себя вести в обществе. Допустим, он пошел в офис кому-то, к чиновникам, и он не может зайти, или у него уже сердце выскакивает, потому что не хватает у него эмоционального интеллекта. Он не может спокойно пойти в офис, или в это самое, то есть он не владеет своей мыслью в это время. В общественной жизни у него страдает, у него нет влияния, у него нет. Есть некоторые люди, которые ходят в церковь 10 лет, но никогда не видят, чтобы сказать свое мнение. Потому что он не полноценный, эмоциональный. То есть, пускай другие идут, то есть он не зрелый в этом. В этом момент, в общественных делах, в это время он ребенок, 5-летний, или 2-летний, или 10-летний, или подросток, но он не взрослый.
и в обществе он теряется. Он не чувствует себя комфортно. Потому что он не вирус. Хотя ему уже 50 лет или сколько-то, но он не вирус, он смущается, он свое мнение не скажет. Есть же люди такие, когда вы спрашиваете, а что ты скажешь? У тебя есть? У кого это есть? Или ему же напрямую говорит, что твое, ну что ты скажешь? Есть что сказать, но он не скажет. Есть же матери такие тоже, даже отцы такие. И такие зачастую просто пьют и все. Или пьют, или у себя дома героями, или на детей. Такие люди высвобождают это все. Потому что нету интеллекта. У меня это тоже было. Я не знаю, рассказывал. Я смущался. Я даже не мог идти в столовую еду брать себе. Потому что не было этого зрелости эмоциональной. Но надо над этим работать. Я работаю над этим и получилось.